Рождественские и новогодние праздники немыслимы без подарков. Эта традиция кажется нам настолько органичной и естественной, что мы даже не задумываемся, зачем и почему соблюдаем ее. Так что же мы знаем об этом обыденном и одновременно уникальном явлении? Конечно, главное в подарке вовсе не материальный аспект, а эмоция и отношения, которые стоят за подаренной вещью. Впервые на это обратил внимание французский социолог Марсель Мосс. В 1925 году он выпустил книгу «Очерк о даре», где исследовал комплекс представлений, относящихся к дарению, у американских индейцев и племен Тихоокеанских островов. По сути, Мосс провел четкую границу между коммерцией в ее западном варианте и актом дарения, связанным в частности с потлачем, индейским праздником дарения, который служил катализатором укрепления социальной стабильности. На акте дарения держится социальная система, которую он назвал «системой тотального обслуживания». Чтобы описать, как это работает, Мосс прибег к метафоре гончарного круга. Система такого потребления представляет своего рода круговорот постоянного дарения, который поддерживает баланс и мир в отношениях между людьми и группами. Даритель и дарящий в потлаче постоянно стараются превзойти друг друга в ценности подарка. Однако в потлаче нет ничего от альтруизма. На самом деле он представляет собою напряженную борьбу за статус и место в иерархии, но без кровопролития и убийства. Нечто похожее происходит, к примеру, во время игры в шахматы. Если принимающий подарок индеец не в состоянии превзойти дарителя, он получает мат. Победа в потлаче становится символом доминирования и контроля победителя не только над конкретным проигравшим, но и над обобщенным другим, понимаемым в мистико-философском смысле. Им может быть некий дух, человек или группа. У подарка есть особая духовная энергия — хау. Чем значимее подарок, тем сильнее хау, тем больше контроля над другим у дарителя. Если ты накормил и напоил соплеменников с невиданной щедростью, у такого подарка будет очень мощная хау. И ни у кого не возникнет сомнений, что ты босс. Возможно, у людей, принадлежащих к западной цивилизации, это так не работает. Но когда вы будете накрывать в этом году рождественский стол, принимать гостей и наносить ответный визит, помните про хау. Интуиция, окопавшаяся в глубинах нашего подсознания с древних времен, подсказывает, что наиболее значимый и ценный человек для общества — самый щедрый. И вовсе не у самого умного, богатого и известного самая большая власть, а у самого щедрого. Конечно, сегодня в западных обществах все иначе. Власть в них основана совсем на другом принципе — на владении вещью, а не на дарении. Возможно, это и есть главная граница, отделяющая условных дикарей от условной цивилизации. Когда Колумб высадился на одном из Карибских островов, индейцы преподнесли ему то, что считали наиболее ценным — бусы, фрукты и листья табака. Но Колумб, вероятно, даже не понял, что это подарок, и просто вышвырнул эту ерунду за борт. Его интересовало владение реальным богатством, а не символический дар. Стоит подчеркнуть, что индейцы не были ни дикарями, ни сумасшедшими. Они прекрасно понимали реальную ценность вещи как таковой, и владение ею носило для них символический характер. Но взгляд европейца на мир был другим. Вся история западного мира — это история войн за собственность. Земли, ресурсы, города, торговые пути. У индейцев однозначный повод для войны — отказ принимать в дар чужую собственность, обладающую сильным хау. А вот к собственности как таковой, то есть не имеющей символического значения и, соответственно, лишенной хау, индейцы относились безразлично. Поэтому такие лишние вещи часто сжигались, и уже в таком качестве они символизировали богатство и власть. Принц Флоризель из романа Роберта Льюиса Стивенсона индейцем не был. Но, избавившись от алмаза, поступил чисто по-индейски. Впрочем, Мосс указывает на то, что как явление потлач вовсе не уникален. Различные формы утилизации богатства ради социального мира и стабильности можно найти у древних римлян, германцев и индусов.
До появления западных систем коммерции и торговли аналоги потлача можно найти в истории человечества в немалом количестве. Но современный человек, Homo economicus в терминологии Мосса, совсем другой. Вы много знаете не выдуманных, а реальных западных мультимиллионеров, аристократов, олигархов и капиталистов, которые могут поступить как принц Флоризель? Конечно, они именно таким образом никогда не поступят, потому что они не архаичные дикари, а современные и цивилизованные люди. Исключения, конечно, бывают, но в целом даже современная благотворительность не особо смахивает на потлач, поскольку часто является формой ухода от платы налогов, а следовательно, формой не обмена и дара, а приумножения собственности и богатства. Капитализм — это особая версия культуры зависимости и взаимных связей. Мы знаем, что она исторически обусловлена, и когда-то ее не было. А это значит, что когда-то на смену капиталистическим отношениям придет культура зависимости, организованная на базе совсем иного мировоззренческого основания. И все-таки даже в современном культурном пространстве существует зона, свободная от капиталистических отношений. Это пространство праздника, дня рождения, Рождества, Нового года. Не всякая вещь может быть подарена, потому что подарки, которые мы делаем друг другу, это не просто вещи, а нечто, имеющее социально конструируемую символическую ценность. Дарение — это всегда магический акт. Поэтому, помимо материальной и эстетической ценности, мы подсознательно понимаем его магическую ценность. Магического в данном случае не стоит бояться. Подарок — это белая магия, поскольку преподносится с благими намерениями и с пожеланием добра. В любом случае, это всегда разрыв повседневности, а значит и выход в сакральное. Подаренная вещь всегда несет на себе отпечаток свойств характера, часть души и энергии бывшего владельца. Обычно сакральными предметами и вообще тем, что свято, не торгуют. Замечали ли вы, что продать подаренную вещь считается неприличным, и даже сама мысль торговать подарками вызывает некий внутренний дискомфорт? Как и в древние времена, магия современного подарка заключается в способности связывать людей. Подарок — знак симпатии и каких-то взаимных душевных обязательств. Поэтому он всегда желанен. Причем, как показывают современные исследования, дарить людям нравится гораздо больше, чем получать. Обычно при повторении счастливого события ощущение счастья у нас снижается. При этом уровень счастья не снижается или снижается в очень незначительной степени именно у дарителей. Напишите в комментариях, можно ли вообще измерять дар деньгами? Какие подарки вы считаете по-настоящему ценными? Кому вы готовите подарки в этом году? Лайк, подписка, комментарий и репост помогут этому видео найти своего зрителя.